Всем привет! Мы с вами в проекте «Хиты уходящих лет». Скоро Новый год, и именно этот факт повлиял на выбор материала для сегодняшнего выпуска. Безоговорочным лидером всех новогодних хит-парадов является группа «Абба» и их нетленный хит «Happy New Year». Но я решил, что рассказать вам лучше о песне, которая скромно разместилась на четвертой строчке хит-парада новогодних песен всех времен. «Let it snow, let it snow, let it snow» – одна из самых известных рождественских песен на английском языке. Написана она в очень знойный июльский день 1945 года поэтом Сэмми Каном и композитором Жюлем Стайном. И за годы своего существования была исполнена огромным количеством музыкантов. «Let it snow» переводится на русский язык «Пусть идет снег». Первым эту песню исполнил Вон Монро в 1945 году. Песня сразу стала хитом и возглавила чарт Billboard. В течение следующих уже почти 70 лет ее пели Дин Мартин, Фрэнк Синатра, Элла Фицджеральд, Бинг Кросби, Клифф Ричард, Билли Айдол, Род Стюарт и многие другие. Интересный факт номер один. На самом деле песня не имеет никакого отношения к Новому году или Рождеству. В тексте композиции нет ни слова о 25 декабря или 1 января. Да что уж там, написали ее в Голливуде невероятно знойным летом 1945 года. О том, как это происходило, рассказывается в книге Пола Золла. На самом деле она не о Рождестве, а о паре влюбленных, которые ненастным зимним вечером воркуют перед камином. Парень не хочет уходить, и он даже рад снегопаду, который может стать для него поводом, чтобы надолго задержаться. Как видите, ни малейшего намека на Рождество. Интересный факт номер два. В компьютерной игре «Мафия 2» песня играет на Empire Central Radio. Впервые она звучит во второй главе, когда Вита идет домой к матери. Интересный факт номер три. Правильно, песня называется «Let it snow, let it snow, let it snow». Так она пишется официально. Но вполне естественно, что слушатели название сократили до логичного и удобного в разговоре «Let it snow». И, наконец, интересный факт номер четыре. Композиция «Let it snow» приобрела наибольшую популярность в исполнении Фрэнка Синатры. Интересен тот факт, что 25-миллионной песней, реализованной через онлайновый магазин Apple, стала композиция Синатры. Ну а на этом у меня все. Я с вами прощаюсь и предлагаю послушать песню «Let it snow» в исполнении великого Фрэнка Синатры. Наслаждайтесь!